Саш, хотите, я вам стихи почитаю? А вы не спешите? Нет. Нет, я с удовольствием. Правда? Ну, хорошо, сейчас. Ну, ну вот это. Превратила все в шутку сначала. Поняла, принялась укорять. Головою красивой качал. Стала слезы платком вытирать. И зубами дразня хохотала, неожиданно все позабыв. Вдруг припомнила все, зарыдала, 10 шпилек на стол уронив. Подурнела, пошла, обернулась, воротилась, чего-то ждала. Проклинала, спиной повернулась и, должно быть, навеки ушла. Что ж, пора приниматься за дело, за старинное дело свое. Неужели и жизнь отшумела? Отшумела, как платье твое. Хорошие стихи. Хорошие, да.